Добрый день, глубоко уважаемые коллеги. Продолжаем цикл лекций «Современные подходы к диагностике и лечению респираторной патологии». Моя тема уже посвящена кашлю, с позиции пульмонолога, не оториноларинголога, а пульмонолога. Я постараюсь рассказать о вариантах ведения пациентов и с острым, коснемся немножко больных с хроническим кашлем. Я надеюсь, что вам будет интересно. Во-первых, давайте разбираться, что же такое за кашель. Вообще считается, по части тех определений, которые вы наверняка увидите в самых современных гайдлайнсах, в различных публикациях, что это форсированный экспираторный маневр, обычно с сомкнутой голосовой щелью, который сопровождается характерными звуками. Но вот беда, глядя на это определение, для практического специалиста, наверное, ничего, извините за выражение, не ёкает. Потому что что-то вытащить из этого определения с клинической точки зрения, наверное, невозможно. И это действительно так. Поэтому, на наш взгляд, потрясающие слова профессора Шварца, которые вы найдете ни много ни мало в большой медицинской энциклопедии 1959 год, где было написано, что кашель – это рефлекторная защитная реакция человеческого организма, направленная на выведение из дыхательных путей секрета и вредных элементов. И мне кажется, глядя именно на это определение, мне хочется придумать два основных направления, и мы очень широко популяризируем в своих публикациях именно эту составляющую. То есть, глядя на это определение, можно сделать два важных вывода. Бывает кашель эффективный, как правило, продуктивный, связанный с тем, что нужно вывести из дыхательных путей вредные элементы. И непродуктивный, то есть сухой, то есть обусловленный какими-то другими причинами, о которых мы чуть позже поговорим, и значит он априори неэффективный. Это очень здорово. Это сразу выводит нас на варианты фармакотерапии. То есть любое клиническое определение без вот этого выхода в плане лечения, оно не жизнеспособно. Вот то, что вы видите на этом экране, потрясающая идея. Неэффективный кашель, требуется его купировать. Эффективный продуктивный кашель, мы должны назначить такую терапию, которая будет помогать нашему пациенту выводить из дыхательных путей вот эти самые вредные элементы, патологически вязкую мокроту. Какая классификация кашля нам нужна? Конечно, по длительности. Остро возникший кашель, считается, что здесь параметры временные следующие, до 3 недель продолжается. Выделяет в том числе в нашей стране совершенно справедливо, на наш взгляд, кашель, который продолжается от 3 до 8 недель, как правило, связанный с эпизодом острой инфекции, подострый или постинфекционный кашель. Хронический кашель, мы о нем говорим тогда, когда пациент предъявляет вышеозначенные жалобы по более 8 недель. И, наконец, сейчас очень активно популяризируется идея в отношении хронического рефрактерного кашля. Я сегодня не буду останавливаться на этой важной проблеме. Присоединяйтесь к нашим дальнейшим мероприятиям. У нас есть целый цикл мероприятий на сайте kov-conf.ru. Пожалуйста, там можно посмотреть на эти вещи и почитать в том числе. Хронический рефрактерный кашель. То есть у пациента уже известное заболевание. Бронхиальная астма, либо, например, хроническая обструктивная болезнь легких. И пациент, несмотря на базисную фармакотерапию, продолжает кашлять. Что можно сделать? Конечно же, в этой ситуации различные варианты противокашлевой терапии, которые помимо основного лечения будут улучшать качество жизни пациентов. Это вот отдельная тема, которой необходимо посвящать дополнительные часы, вне всякого сомнения. Подострый постинфекционный кашель просто тоже хочется выделить. Это очень частая клиническая ситуация. Она обозначается словосочетанием следующего характера. Простуда прошла, но кашель остался. Постинфекционный кашель, как правило, связанный с раздражением ирритантных рецепторов, как правило, неэффективный кашель, вы прекрасно понимаем, он должен быть купирован. Это показание для назначения противокашлевых препаратов. А мы возвращаемся к самому началу. Эффективный, неэффективный. Неэффективный кашель, как правило, непродуктивный, раздражающий пациента, не несущий под собой никакой нагрузки, конечно же, он неэффективный. Конечно, его необходимо купировать назначением противокашлевых препаратов. Наоборот, кашель эффективный, вернее малоэффективный,
на фоне заболевания, сопровождающегося продукцией мокроты, ну, конечно же, мы должны этот кашель улучшить, сделать его более эффективным, то есть назначением мукоактивных препаратов. Два основных направления фармакотерапии. Противокашлевые при сухом, непродуктивном, неэффективном кашле, симптоматическая терапия, и, наверное, патогенетическая терапия при продуктивном кашле, когда мы усиливаем мукоциллярный клиренс назначением противокашлевых препаратов. Итак, основа. Если кашель непродуктивный, да, мы разобрались, что это связано, например, с острой респираторной вирусной инфекцией, то вполне очевидно, мы должны применять симптоматическую терапию. Кашель должен быть купирован. Это успокоит нашего пациента. Это должна быть примененная лекарственная стратегия в этой клинической ситуации. Почему мы должны это делать? Пожалуйста, давайте вспомним Сергея Петровича Боткина. Кашель, с одной стороны, беспокоит больного, утомляет дыхательные мышцы и вообще бесполезно ослабляет его силы. С другой стороны, нарушает механизм дыхания. Например, при том же самом COVID-19 тяжелые пациенты, если помните, да, находящиеся в том числе в отделении медико-интенсивной терапии, кашель приводил к нарушению ритма дыхания, и мы даже вынуждены были применять высокие уровни респираторной поддержки и даже инициировать не просто высокопоточную оксигенотерапию, а возможно даже ИВЛ у таких проблемных пациентов. Поэтому кашель, конечно, это плохо. Он усугубляет неблагоприятные последствия кашля и одышки. Поэтому, пожалуйста, давайте использовать симптоматическую терапию. Вы можете успокоить больного, дать ему возможность спать и таким образом сохранить его силы для дальнейшей борьбы с его заболеванием. Это очень важно. Поэтому выбирайте один из 4 вариантов для противокашлевой терапии, которые вы видите на этом экране. Стартовать лучше с препаратов периферического действия, они выделены желтым цветом, а препараты центрального действия оставить уже, так сказать, в случае неэффективности первой линии и в целом ряде ситуаций, когда мы можем это сделать, например, у больных с неопластическими процессами, да, и сухим кашлем, когда уже препараты, в том числе и кадеинсодержащие, мы можем использовать в реальной клинической практике. Но совет один. При ОРВИ, конечно, в первую очередь препараты периферического действия, безопасные, которые также эффективно купируют непродуктивный сухой кашель. Коллеги, завершая этот очень важный разговор об неэффективном, о сухом кашле, когда необходима симптоматическая терапия для того, чтобы купировать этот симптом и успокоить нашего пациента. Конечно же, основное показание – это острая респираторная вирусная инфекция. Потому что здесь даже топически мы прекрасно понимаем удел оториноларингологов, которые неоднократно выступают в данной аудитории. Конечно же, это параназальные синусы. Конечно же, это ринорея. Конечно, это постназальный затек, да? Ну и, возможно, элементы воспаления в ротоглотке. За счет этого происходит активация ирритантных рецепторов и вызывается соответствующий кашель. Но выводить из трахеобронхиального дерева, из нижних дыхательных путей нечего. Ведь совершенно другая топография, анатомия этого воспаления верхней дыхательной пути. Поэтому, конечно, мы в этой ситуации назначаем симптоматической целью противокашлевые препараты. Но стоит помнить, только они. Потому что столь наш любимый подход ранее, несколько лет назад, в отношении, например, назначения H1 антигистаминных препаратов, первого поколения, в частности, которые обладают целым рядом нежелательных явлений, да, они подсушивают слизистую, в том числе влияя таким образом, я так понимаю, что и на ринорею, и тем самым облегчая выраженность кашля у наших пациентов. Сейчас при наличии противокашлевых средств такая терапия, по крайней мере у взрослых, не имеет под собой никакой ценности, и во всех рекомендациях, которые фигурируют в отношении ведения пациентов ОРВИ взрослого возраста, назначение сейчас их не рассматривается, только противокашлевые препараты, имейте это в виду. Коллеги, ну чтобы закрепить некий эффект от того случая, так сказать, от той информации, которую я уже предоставил в отношении, да, понимания эффективного и неэффективного кашля, давайте разберем клинический пример. Женщина, 37 лет, она болеет 2 недели, после авиаперелета появилась общая слабость, сохраняется 2 недели, это ключевой момент, 2 недели она уже больна, заложенность носа, повышения температуры практически не было, практически сразу появился сухой непереносимый кашель. На фоне приема различных мукоактивных препаратов
у нее отходят кусочки, какие кажутся мокроты, так сказать, которые чуть-чуть облегчают ее состояние. Аускультативно-везикулярное дыхание, никаких проблем, конечно же, у нее нет. Безусловно, мы понимаем, что речь идет о чем. Наверное, одном из вариантов течения обычной простуды, когда простуда прошла, первый сценарий, который вы видите на этом экране, но кашель остался. Вот 7 суток далее регресс симптомов, но остается длительный кашель. Постинфекционный кашель, помните, да, о чем мы говорили, он не несет под собой никакой смысловой нагрузки в этом контексте. Конечно, он должен быть купирован. Что делаем? Безусловно, если мы боимся ошибиться, хотя здесь даме 37 лет, никаких коморбидных процессов у нее нет, никаких жалоб в отношении какого-то бактериального процесса она нам не рассказывает, но если нам очень хочется, да, мы, наверное, так сказать, прикроемся лабораторной диагностикой, общеклинический анализ крови, ну и, конечно же, C-реактивный белок. И если C-реактивный белок будет больше там 30 мг на литр, наверное, мы будем искать какой-то источник инфекции, параназальную синусу, например, отправим к лор-специалисту, либо проведем вирусологическое исследование. Но в данной ситуации, наверное, это, в общем-то, нецелесообразно. Я написал в качестве дискуссии посмотреть астрофазовые антитела к микоплазму хламидофила пневмония или к бордетелло пертусис. Да, это заболевания, которые сопровождаются таким вот длительным кашлем, вполне очевидно. Если есть вот на то как бы свои подозрения. Либо проведение ПЦР-диагностики, ну, значит, нам нужен мазок, соответственно, из ротоглотки и соответствующая полимеразная цепная реакция. И определение ДНК этих микроорганизмов, да, конечно же, уже в большей доле вероятности нам скажет об инфицировании этими микроорганизмами, там, о респираторном микоплазмозе, например. Но вот в качестве обсуждения, наверное, вы мне скажете, что это не совсем верно. Почему? Субфибрилитета нет, никаких жалоб, кроме кашля, нет. Даже если мы обнаружим ДНК бордетелло пертусис, даже если мы обнаружим астрофазовые антитела к микоплазмам либо хламидофила пневмонии, будем ее лечить антибиотиками? Очень-очень большой вопрос. В клинике нет. Это не противокашлевые препараты, например, азитрин либо кларитромицин, активны в отношении этих микроорганизмов. Поэтому здесь ответ остается, наверное, следующим. Только лишь в качестве какого-то академического интереса, не более того. А что мы будем делать? Конечно же, ирригационная терапия, очищение носа, коль скоро ринорея сохраняется в нее. Ну и, конечно, противокашлевой препарат. Тем самым мы успокоим пациентку. Основная жалоба – кашель, с которой она обратилась за медицинской помощью. И, наверное, это будет очень хороший вариант введения этой больной. На противокашлевой терапии, вполне очевидно, мы получим адекватный эффект клинический, да, и пациентка избавится от этого самого кашля. А вот в отношении другой составляющей, и вот здесь, глубоко уважаемые коллеги, очень большой совет, просьба, давайте не подменять понятие ОРВИ и острого бронхита, потому что продуктивный кашель, который наблюдается у наших пациентов, это другая топография, да? Это воспаление дыхательных путей, трахеобронхиального дерева. И острый бронхит может являться таким заболеванием. Воспаление эпителия трахеобронхиального дерева. Да, оно, как и другие ОРВИ, вызывается респираторными вирусами в подавляющем числе случаев. Но это другая нозологическая форма. Это не ОРВИ. То есть, грубо говоря, ОРВИ – это патология верхних отделов респираторного тракта. Основной клинической жалобой является непродуктивный кашель, ринорея, то есть характерная именно для этого поражения симптоматика. Для острого бронхита всегда продуктивный кашель. Именно продуктивный кашель, на который жалуется наш пациент, заставляет нас задуматься об этом процессе, и это другая совершенно нозологическая форма и совершенно другие подходы к фармакотерапии, потому что здесь противокашлевые препараты не помогут. Наоборот, нам нужно воздействовать на очевидный субстрат, продуктивный кашель, мокрота, который выделяет наш пациент, и воздействие на это звено поспособствует выздоровлению пациента. Вспоминаем самое начало. Кашель малоэффективный, вот при этом остром бронхите, его нужно улучшить, да, соответственно, перевести его в более эффективный. Это будет способствовать очищению дыхательных путей и соответствующему выздоровлению. Помимо острого бронхита, не забываем
про другие заболевания, а их можно перечислить на пальцах одной руки. Это пневмония, это туберкулез, но обычно в амбулаторной практике мы сейчас об этом не говорим. Это бронхоэктазы, это тоже, так сказать, редкая достаточно ситуация для, по крайней мере, врача общей практики. Все-таки это не простые пациенты, это, как правило, пулмологическое звено. Ну и, наконец, обострение хронического бронхита Хоббл, да, это тоже, соответственно, пациенты с продуктивным кашлем. И да, в этой ситуации мы должны этот малоэффективный кашель сделать эффективным назначением мукоактивных препаратов. И вот здесь у нас с вами есть определение, которое позволяет уже понять, как действуют эти препараты. Это лекарственное средство, позволяющее управлять кашлем через изменение количества и свода бронхиального секрета слизи. Конечно, воздействуя на этот субстрат, мы можем привести к улучшению мукоциллярного клиренса и выздоровлению нашего пациента. И опять, да, чтобы у нас не было подмены понятий, при ОРВИ разве идет речь о бронхиальном секрете слизи? Ведь речь идет о постназальном затеке, и здесь повлиять на эту составляющую, да, при отсутствии бронхиального секрета, наверное, не получится назначение мукоактивных препаратов. Здесь, наоборот, нужно очищать полость носа и, соответственно, блокировать кашлевой рефлекс противокашлевыми препаратами. Острый бронхит равно продуктивный кашель, пневмония равно продуктивный кашель, обострение хронического бронхита равно продуктивный кашель. Тогда назначение мукоактивных препаратов является не симптоматической, а как раз патогенетической стратегией, которая позволит привести к более быстрому выздоровлению нашего пациента, даже с пневмонией, потому что это дополнительно важное лечение наряду с антибиотиками. Какие есть стратегии в решении этой важной цели купирования продуктивного кашля? Муколитики? Однозначно да. Мукокинетики, пусть мы пока запоминаем эти названия, 2. Мукорегуляторы 3. И примыкает к этой группе, к этим группам 4, стимуляторы мукоциллярного клиренса. Сейчас я постараюсь объяснить, как действуют эти лекарственные средства. Ну, во-первых, представим перед собой слизистую дыхательных путей человека. Соответственно, есть ресничатый эпителий и есть бакаловидные клетки. Обычно они 1 к 10. Ресничатого эпителия 10, да, и 1 бакаловидная клетка. Бакаловидная клетка вырабатывает тот самый секрет, который и откашливает больной пациент. То есть во время воспаления этот секрет меняет соответствующие, так сказать, свои характеристики, он становится более вязким, его становится много, и пациент его откашливает. Но плюс к этому понимаем, что реснички движутся не на ветру, прошу прощения, они находятся в золе, который называется золь, слой золь. А, соответственно, сверху этих ресничек лежит слой, который называется гель. По большому счету, при патологии его становится больше, этого гель-слоя, это и есть та самая мокрота. Так вот, муколитики воздействуют на гель-слой, делая его более жидким. Соответственно, пациент его лучшим образом откашливает. Мукокинетики воздействует на золь-слой, он становится более жидким, оводняется. Значит, реснички двигаются более ускоренным темпом. 4-я группа, про которую я упоминал, стимуляторы мукоциллярного клиренса. Это бронхорасширяющие препараты. Просвет трахеобронхиального дерева будет расширен, значит, будет улучшаться мукоциллярный клиренс. Плюс, в основном, это препараты, в том числе являющиеся бета-2 агонистами. Значит, они могут воздействовать на бета-2 адренергический рецептор, который находится в слизистой оболочке трахеобронхиального дерева. Значит, таким образом они могут заставить реснички двигаться более ускоренным темпом. То есть вот такие препараты, например, сальбутамол, фенотерол для ингаляционного применения, могут повлиять положительным образом на мукоциллярный клиренс. Но мы в основном говорим о 3. Муколитики, мукокинетики, и вот пришло время для мукорегуляторов. А вот мукорегуляторы воздействуют не на гель и не на золь-слой. Они воздействуют непосредственно на бакаловидную клетку, заставляя ее вырабатывать качественный и количественно нужный для пациента секрет. Значит, для этих препаратов есть своя точка приложения. То есть, давайте обобщим. Муколитики делают секрет более жидким. Если мало секрета, значит, наверное, они вовсе работать будут не очень хорошо. Мукорегуляторы уменьшают количество секрета, то есть воздействуя на бакаловидную клетку. Мукокинетика улучшают выведение секрета. Вот 3 основных группы и 3 основных направления их эффективности, их действия.
Теперь давайте к реальным. Мукокинетики, которые оводняют тот самый золь-слой. Вот здесь все непросто, потому что гипертонический раствор – это отдельная тема. Это муковисцидоз, это бронхоэктазы. Оставим их в стороне, так сказать, для конкретной клинической ситуации, которую я обрисовал. Гуайфеназин входит в состав комбинируемых препаратов. Очевидно, можем использовать. И видите, выделено желтым комбинация тимьяна с первоцветом, с плющом. Почему? Потому что плющ и ряд других лекарственных препаратов обладают собственным муколитическим действием и плюс мукокинетическим. И только в комбинации, в рамках некоторых лекарственных препаратов, они могут использоваться в реальной клинической практике. Но в жизни, наверное, мы с вами используем чаще всего синтезируемые препараты. А здесь тоже выбор невелик. У нас есть препараты, действующие в просвете бронхов, ацетилцистеин, эрдостеин, дарназа альфа. Дарназа альфа сразу вычеркиваем, вы видите только муковисцидоз, это вообще отдельная тема. Значит, остается либо ацетилцистеин, либо эрдостеин. И есть препараты, которые обладают смешанным эффектом. Амброксол, бромгексин, у которых есть и муколитическое свойство, и, в общем-то, мукокинетический эффект. А вот карбоцистеин – это тот самый мукорегулятор, который воздействует на бакаловидную клетку. Итак, информации много, давайте еще раз это все обобщим в рамках очень простых слайдов. Муколитики делают секрет более жидким. Точка приложения – бронхиальный секрет-слизь, находящийся в просвете трахеобронхиального дерева. Два представителя ярких ацетилцистеин, эрдостеин. Запомним. Мукорегуляторы уменьшают количество секрета при длительном применении, потому что они воздействуют на бакаловидную клетку. Единственный представитель – карбоцистеин. Сразу, чтобы мы карбоцистеин оставили в стороне, я хочу упомянуть о конкретном клиническом примере. Когда нам нужно заставлять бакаловидную клетку работать меньше? Только в одной единственной ситуации, когда у пациента постоянный продуктивный кашель. Раз постоянный продуктивный кашель – это патология со стороны нижних отделов респираторного тракта. Значит, какие-то заболевания хронические мы с вами можем таким образом, так сказать, купировать, ну или, по крайней мере, уменьшить клинические проявления в виде продуктивного кашля при этих процессах. Хронический бронхит Хоббл. При патологии бакаловидных клеток становится больше, и они работают, вырабатывают этот самый секрет. Как сделать так, чтобы они не вырабатывали секрет? Вспоминаем о карбоцистеине. Он будет заставлять эти клеточки вырабатывать меньшее количество секрета, и, соответственно, таким образом мы получим клиническое улучшение для нашего пациента. Это очень здорово. Но понимаем ограничения. Значит, это длительная терапия. Значит, это 3-6 месяцев, а то и год подобного рода лечения. То есть для карбоцистеина есть своя точка приложения. Далее. Мукокинетики. Они улучшают выведение секрета. Точка приложения – реснички, вернее золь-слой, который становится более жидким. Два представителя – бромгексин и амброксол. В реальности применяется чаще всего амброксол. То есть мы возвращаемся к самому началу. При острых процессах в реальности, когда мы говорим о синтезированных препаратах, наш выбор вообще ограничивается ацетилцистеином, эрдостеином и, наверное, амброксолом, потому что бромгексин не всегда удобен, трехкратный прием этого препарата, и считается, что амброксол, в отличие от бромгексина, обладает более выраженным эффектом. Но здесь есть своя фишка. Почему? Потому что бромгексин – это пролекарство, пациент принимает этот препарат, где в периоде метаболизирования бромгексин в печени человека разрушается с образованием метаболита. Название этого метаболита вы прекрасно знаете. Это амброксол, который оказывает соответствующий эффект. Непосредственно амброксол, как лекарственный препарат, обладает более выраженным эффектом. То есть все, круг замкнулся. У нас с вами есть 3 основные стратегии, которые мы используем в реальной клинической практике. Перед вами алгоритм выбора различных препаратов противокашлевых. Вот как раз в одном слайде, мне кажется, то, что мы с вами разбираем уже в течение 25 минут, очень наглядно разъяснено. ОРВИ – непродуктивный сухой кашель, раздражающий пациента. Нужно его успокоить, нужно назначить симптоматическое лечение. Противокашлевые препараты. Продуктивный кашель – надо разбираться. Пневмония, вязкая мокрота, большое количество секрета. Кто очень хорошо воздействует на секрет? Эрдостеин, например, как один из ярких представителей муколитиков. Прекрасный вариант для подобного рода фармакотерапии. А если мокроты не очень много,
Если это вот какой-то процесс, там, самое начало того же самого острого бронхита, например, когда кашель еще действительно не проявился в полной мере, возможно, здесь как раз препарат со смешанным механизмом действия, например, тот же самый амброксол, будет наиболее востребован. Но, впрочем, это некие условности, потому что я чуть позже буду показывать исследования, где и муколитики прекрасно при остром бронхите, в общем-то, помогают нашим пациентам. Но об этом чуть позже. Но, в принципе, эта идея имеет право на жизнь. А когда у пациента есть бронхообструктивный синдром, то есть обострение хронической обструктивной болезни легких, то нам хочется соединить эти стратегии. То есть, например, муколитик с мукокинетиком. Почему бы это не сделать в рамках комбинированных препаратов? Вот здесь точка предложения для комбинации, например, гуафеназина с сальбутамолом, да, и с амброксолом. Есть подобного рода лекарственные стратегии. Вот, в принципе, вот эти фишки небольшие, которые мы с вами сейчас очень подробно разбираем, представлены как бы на этом слайде, когда мы можем понимать в зависимости от клинической ситуации, какой из мукоактивных препаратов будет наиболее востребован. Ну и в плане как бы хорошего представления такого разговора о кашле, разговор о новых препаратах, конечно же, очень важен. И здесь, вне всякого сомнения, одним из самых инновационных препаратов является эрдостеин. Обратите внимание, появившийся на фармацевтических рынках в 1994 году, потому что все остальные мукоактивные препараты были синтезированы вообще, так сказать, достаточно давно. Эрдостеин существенным образом отличается даже от ацетилцистеина. Почему? Да потому что это препарат с двумя сульфгидрильными группами. А вся соль в тиоловых муколитиках состоит именно в этих, как раз именно этих сульфгидрильных группах. И считается, коль скоро у эрдостеина две подобного рода группы, то он обладает более выраженными, не просто мукоактивными, а еще и дополнительными свойствами, на которых я заострю, безусловно, свое внимание. Но очень важна для эрдостеина ситуация, что он является пролекарством. А пролекарство – это всегда безопасная стратегия. И в печени человека эльмуцин, соответственно, разрушается с образованием двух активных метаболитов. Один из них, так сказать, обладает выраженными мукоактивными свойствами, так сказать, и, безусловно, дополнительно оказывает антиоксидантный и противовоспалительный эффект, но об этом как бы чуть позже. Кстати говоря, эрдостеин, в частности, речь идет о таком препарате, как эльмуцин, обладает очень интересными свойствами, которые были доказаны в рамках плацебо-контролируемых исследований. Первое, это, наверное, единственный из мукоактивных препаратов, который в рамках плацебо-контролируемой работы продемонстрировал влияние на мукоцеллярный клиренс. Таких работ, на самом деле, вплоть до сегодняшнего момента я не встречал. Посчитали мукоцеллярный транспорт до и после лечения эрдостеином, и оказалось, что он действительно улучшался на фоне данной лекарственной стратегии. Плюс к этому, может быть, за счет двух вот этих сульфгидрильных групп, эльмуцин, эрдостеин обладает более выраженным мукоактивным действием и более быстрым эффектом. Вообще считается, что вот монокомпонентные мукоактивные препараты начинают работать к 3-4 дню от начала лечения, да, когда действительно более активное действие проявляется с клинической точки зрения. Но на самом-то деле некоторые препараты, комбинированные, помните, я говорил в ряде лекарственных форм, при вот таких вот сочетанных патологиях обострения хронического бронхита работают априори быстрее, чем монокомпонентные препараты. А оказывается, и эрдостеин за счет, возможно, фармакологических характеристик сработал по части обострения хронического бронхита даже быстрее, нежели N-ацетилцистеин. И в рамках этой работы было показано, что он более быстрее приводил к выздоровлению пациентов и избавлению их от продуктивного кашля. И очень интересный момент, за счет того, что эрдостеин, эльмуцин – это пролекарство, безопасность препарата действительно на уровне, потому что ни один пациент в этой работе не демонстрировал нежелательные явления. Тогда как в случае применения ацетилцистеина чуть ли не в 24% случаев наблюдались какие-то нежелательные явления, но мы знаем какие, в первую очередь со стороны желудочно-кишечного тракта. Ну, на мой взгляд, на эту часть стоит обращать внимание при длительных процессах. Я чуть позже объясню, что препараты с дополнительным плеотропным эффектом, ацетилцистеин и N-ацетилцистеин, два вот этих ярких тиоловых муколитика, да, которые относятся к препаратам с противовоспалительным еще и антиоксидантным эффектом, очень активно используются в
в терапии хронической обструктивной болезни легких и в терапии хронического бронхита. А это, как и в случае карбоцистеина, длительное лечение. Это 3-6 месяцев, даже есть работы 12-месячного приема подобного рода препаратов. Значит, безопасность здесь стоит на первом месте. И если для эрдостеина она выше, чем у ацетилцистеина, то значит, наверное, при таких долгосрочных приемах препаратов нужно сделать выбор в пользу вот этой лекарственной стратегии. Вот, наверное, и практический выход из данного слайда. Ну а мне хотелось бы продемонстрировать очень интересную работу, глубоко уважаемые коллеги. Это действительно была просто интересная задумка при очень простом процессе. Острый бронхит. И решили посмотреть действие препарата эрдостеина, в частности речь шла об эльмуцине. Все-таки в какие сроки будет действовать этот препарат, да? Длительность соответствующего кашля на фоне действия этого препарата, насколько быстрее по сравнению с другими лекарственными стратегиями кашель будет купироваться. Ну что ж, что у нас получилось? Во-первых, изначально это были пациенты молодого возраста, то есть уже исходно мы закрыли вообще все ловушки для того, чтобы каким-то образом исключить, так скажем, какую-то проблему в оценке эффективности, так сказать, подобного рода фармакотерапии. То есть это молодые люди, по большому счету, да, вот тот самый продуктивный кашель. Сузили действие, так сказать, по большому счету этих препаратов до самого минимума, чтобы посмотреть, действительно работает это или нет. Что важно понимать, глядя на этот слайд, что это действительно был острый бронхит, целеактивный белок был ниже 30 мг на литр, то есть это вирусная инфекция, вполне очевидно, да. Кстати говоря, обратите внимание, интерлейкин 6 ради интереса мы определяли, он тоже среагирован до 10 пикограмм на миллилитр, но это свидетельствовало тоже, что ни о какой бактериальной инфекции речи не идет. Даже посмотрели НО в выдыхаемом воздухе, но ничего интересного не получили. Все-таки это не эозинофильно-клеточное воспаление, это не астма, но так или иначе в ладе дифференциальной диагностики это тоже имеет важное значение. А вот дальше очень интересно. Обратите внимание. Регресс дневного кашля 3,7 на эльмуцине, 4 дня на реальной практике. Но здесь я должен упомянуть, мы в принципе поставили эльмуцин в весьма невыгодное положение. Потому что с другой стороны это был бромгексин, это был карбоцистеин, это был в большинстве случаев, да, 35 пациентов, ацетилцистеин. И еще там пара пациентов получали, так сказать, другие препараты, амброксол, карбоцистеин. То есть, по большому счету, да, большинство наших пациентов в другой группе, это были пациенты на N-ацетилцистеине. И здесь уже мы увидели определенного рода разницу. Дальше, регресс кашля, да, ночного, уменьшение количества отделяемой мокроты, здесь данные были сравнимые. Но вот что существенно отличалось, которое вы сразу видите, длительность мукоактивной терапии сутки. В одном случае это 5 дней, в другом случае это 8,5 дней. Почему так получилось? Вот здесь, наверное, проблема кроется в деталях, глубоко уважаемые коллеги. Эта работа, одна из первых, открывает действительно знание о патофизиологии кашля при остром бронхите. Сколько же дней нужно лечить муколитиками таких пациентов? У нас как происходит? Вот как раз как во второй группе, где в большей степени применялся N-ацетилцистеин, где врачу и пациенту ничего не уточнялось. Вот ты принимаешь, да, на усмотрение лечащего врача, так сказать, 7-10 суток вот такой мукоактивной терапии. Несет это за собой какую-то смысловую нагрузку? Оказывается, нет. Потому что в группе 1, где был эльмуцин, была жесткая позиция. Соответственно, 10 капсул в упаковке, поэтому средняя длительность лечения 5 дней. Но если есть желание, врач, оцени, соответственно, вклад продуктивного кашля в состояние пациента и прими решение тогда уже о дополнительном пролонгированном применении этого препарата. И вы знаете, такая позиция сработала. Единичные больные, если не ошибаюсь, речь идет там о 3-4, у которых еще там на сутки двое была пролонгированная терапия эльмуцином. В большинстве остальных случаев 5 дней вполне достаточно для того, чтобы купировать явление продуктивного кашля. Это очень важно, глубоко уважаемые коллеги, потому что что-то мне подсказывает, что вот длительный прием ацетилцистеина во второй группе – это как раз повод вот для такого затяжного кашля, потому что уже непосредственно сам препарат стимулирует бакаловидные клетки, и мы даже, так сказать,
не определяя оптимальную продолжительность назначения этого лекарственного средства, даже пролонгируем течение болезни. Пожалуйста, на фоне применения эльмуцина 5 суток нам удавалось добиваться хорошего эффекта в отношении регресса этого самого продуктивного, подчеркиваю, кашля, продуктивного. Да? Дальше, доля пациентов с отсутствием продуктивного кашля по объективной шкале тяжести кашля, которая применялась в этом исследовании. Тоже обратите внимание, при приеме эльмуцина у большинства пациентов усиление отхождения мокроты, субъективное улучшение отмечалось на следующий день после начала приема. Это очень важно. Мы отмечали что-то подобное на комбинированной фармакотерапии, когда муколитик с кинетиком в одной лекарственной форме априори лучше работали через монокомпонентный препарат. Пожалуйста, эльмуцин, благодаря выраженным мукоактивным свойствам, заставляет выздоравливать пациентов уже практически с первых дней. Это такая емкая фраза, и она весьма важна, потому что, значит, благодаря вот этим фармакологическим характеристикам препарат начинает работать практически с первых дней. А я упоминал, что у нас классически считалось, что мукоактивные препараты в основном к 3-м суткам проявляют свой эффект в отношении, так сказать, более быстрого купирования продуктивного кашля. Удовлетворенность приемом препарата по группам. Это тоже очень интересный параметр, и проводя это исследование, компания-производитель высказала интересную идею. Давайте посмотрим все-таки удовлетворенность пациентам. С одной стороны ацетилцистеин, как вы поняли, и ряд других препаратов, с другой стороны эльмуцин. Оказалось, что за счет быстрого действия, за счет вот этого мощного мукоактивного эффекта, который реализуется уже, видите, к исходу первых суток на фоне приема препаратов, очень удовлетворен и крайне удовлетворен, отметили подавляющее число больных. И вот красный столбик группы эльмуцина, видите, чуть выше, практически на 12 пациентов в отношении такого параметра, как очень удовлетворен, по сравнению с реальной практикой, с альтернативными лекарственными стратегиями, что тоже, конечно, свидетельствует в пользу активного популяризирования данного препарата для реальной клинической практики, в том числе в лечении острого бронхита. Речь идет о препарате эртостеина. Ну и плюс небольшое ответвление, коллеги, вы уже поняли. Я показывал предыдущие слайды в отношении уровня С-реактивного белка. Обратите внимание как раз вот на этот график. Конечно, это заболевание вирусной этиологии. Никакие антибиотики не нужны, глубоко уважаемые коллеги. И в качестве дополнительного, так скажем, бонуса в рамках нашего протокола мы использовали в некоторых ситуациях еще и иммуномодулятор, вернее индуктор интерферонов, каковым является КГЦЛ. Очень важный момент. Почему? Потому что дополнительная такая терапия, оказывается, сопровождается еще и уменьшением длительности лихорадочного периода. То есть на эту составляющую можно повлиять назначением индуктора интерферонов. Но я бы хотел обратить внимание на другой факт. В рамках целого ряда работ, я не говорю сейчас про нашу, одна из них представлена на этом слайде, оказывается, как только какая-то таблетка дополнительная, упомянуемая врачам в рамках, так сказать, ведения пациентов с вирусной инфекцией фигурирует, привлечение антибиотиков значительно сокращается. Так вот, оказалось, что в случае применения препарата КГЦЛ последующее, так сказать, применение антибиотиков снижается как минимум в 1,5 раза. Это очень здорово. Поэтому имейте это в виду. Острый бронхит, помимо того, что это абсолютное показание для патогенетической мукоактивной терапии, это самое главное правило не назначать антибиотики. И если это необходимо в качестве дополнительного эффекта, мы можем назначать подобного рода препараты, которые сопровождаются более быстрым регрессом других симптомов заболевания, помимо продуктивного кашля, но еще и, в общем-то, частота привлечения антибиотиков уменьшается. Итак, выводы программы, которые я представил. Больным с острым бронхитом антибиотики нецелесообразно назначать, имейте это в виду, глубоко уважаемые коллеги. КГЦЛ в ряде ситуаций для рутинной клинической практики мы можем вполне очевидно использовать при заболевании вирусной этиологией. Основополагающим моментом является назначение мукоактивных препаратов. Эффективная муколитическая терапия, как правило, достаточно в
течение 4-5 суток. Этого достаточно для выздоровления наших пациентов, и пролонгировать такую терапию нецелесообразно. Длительность мукоактивной терапии эрдостеином, в частности эльмуцином, является более такой, так сказать, хорошим, обладает более хорошим эффектом, нежели, так сказать, в группе сравнения в нашем исследовании, и средняя продолжительность назначения препарата составила 5 суток. Удовлетворенность лечения была также более высокой в группе, принимающих эрдостеин, эльмуцин. Ну и, в общем-то, переход к следующему моему изложению. Применение современного тиолового муколитика с дополнительным плеотропным эффектом эрдостеина характеризуется быстрым эффектом в отношении купирования кашля у больных с острым бронхитом, и это сопровождается хорошим профилем безопасности. А вот дальше представление этого препарата нуждается в дополнительных слайдах, которые я с удовольствием вам представлю, коллеги. Вывод на хроническую патологию. Хронический бронхит, хроническая обструктивная болезнь легких. Здесь очень важен системный эффект противовоспалительный, да, и, возможно, так сказать, антиоксидантный, да, влияющий на частоту обострений у подобного рода процессов. Оказывается, наряду с ацетилцистеином у другого тиолового муколитика, эрдостеина, я уже преимущество его говорил, две тиолосодержащие группы, вот эти плеотропные эффекты весьма выражены. Это и снижение уровня активных форм кислорода, то есть вот такой вот антиоксидантный эффект, уменьшение активации целого ряда, так сказать, вот таких вот ферментов защиты дыхательных путей от повреждающего действия полютантов, да, альфа-1 аминотрансферазы, снижает уровень провоспалительных медиаторов, то есть это противовоспалительный эффект, и наоборот увеличивает уровень противовоспалительных медиаторов, так сказать, которые обеспечивают поддержку легочного иммунитета. И все вкупе, так сказать, при длительном применении это может клинически позитивным образом реализоваться в ведении пациентов с хроническим бронхитом Хоббл. Кстати говоря, еще одно исследование, которое опубликовано относительно недавно в отношении биологических механизмов эрдостеина. Достоверное снижение уровня вазоэндотелиального фактора роста на фоне действия эрдостеина. То есть это тоже такой интересный момент в отношении ведения пациентов с хроническими заболеваниями. Есть еще один эффект, ну так называемое антимикробное действие. Я бы его таким образом, конечно же, не называл, потому что здесь реализуется опосредованный эффект. Каким образом? То есть биопленки, влияние, в частности, муколитиков эрдостеина на эту составляющую, конечно, будет способствовать более выраженному действию антимикробных препаратов. Это очень важно. Но, кстати говоря, есть еще дополнительные свойства. Оказывается, увеличение концентрации амоксициллина происходит в мокроте при комбинации этого препарата с эрдостеином по сравнению с монотерапией только лишь одним антибиотиком. То есть он увеличивает концентрацию муколитиков именно там, где нам нужно у пациентов с обострением, например, хронического бронхита, да? То есть жидкости, выстилающей поверхность дыхательных путей. Это очень здорово, это тоже может повлиять. Поэтому помимо острого процесса, острый бронхит, пневмония, да, есть еще упоминание об остром процессе обострения хронического бронхита Хоббл, мы можем экстраполировать более долговременные эффекты противовоспалительные, да, антиоксидантные этого препарата при долгосрочной терапии пациентам с хроническим бронхитом Хоббл вне обострения. Режимы приема этого препарата при остром, да, и при хроническом, так сказать, заболеваниях представлены на этом слайде. Обратите, пожалуйста, на это внимание. И, кстати говоря, хронические бронхиты Хоббла – это уникальная модель в этом контексте. Пожалуйста, перед вами пациенты с хроническим бронхитом. Речь идет о пациентах вне обострения. Долгосрочная терапия, помните, я говорил, 3-6 месяцев эрдостеином приводила к улучшению качества жизни, снижалась частота выраженности кашля, до чувства дискомфорта в груди и так далее, и так далее. То есть это позитивный эффект на фоне долгосрочной терапии этим препаратом. Это сопровождалось и уменьшением вязкости мокроты, значительным снижением общего балла отхаркивания и, кстати говоря, снижал увеличению спирометрических параметров, в частности, форсированной жизненной емкости легких. То есть и клинический эффект, и, кстати говоря, профилактический. При таком сезонном профилактическом приеме эрдостеина у пациентов с хроническим бронхитом снижалась частота и тяжесть обострений по сравнению с плацебо.
То есть такая долгосрочная терапия у подобного рода пациентов может быть востребована. Кстати говоря, продолжаются исследования, в том числе сравнительные в отношении профилактики обострения хронического бронхита и хоббл. По крайней мере, в данном протоколе было отмечено, что эрдостеин муколитик, который снижает риск хотя бы одного обострения хоббл и значительно снижает его длительность. То есть во всех исследованиях, посвященных эрдостеину при хронической обструктивной болезни легких, именно эрдостеин по сравнению с N-ацетилцистеином и карбоцистеином приводил к этому позитивному эффекту по части профилактики обострений хронической обструктивной болезни легких. И, кстати говоря, это нашло свое отражение в рамках рекомендаций международных ГОЛД. Я сейчас это прокомментирую. Ну, во-первых, еще один метаанализ, который четко свидетельствует о том, что длительный продуктивный кашель у пациентов с хроническим бронхитом хоббл – очевидное показание к долгосрочной терапии вышеозначенными препаратами. Эрдостеин, карбоцистеин и, соответственно, N-ацетилцистеин. Выбирайте, что, так сказать, из этих лекарственных статей. Это работает, не забываем об этом. А вот дальше те самые рекомендации ГОЛД, где, мне кажется, памятуя об исследовании, которое я только что прокомментировал, в отношении как бы очередности или, так скажем, ранга по действию этих препаратов, это отражено в этих рекомендациях. Обратите внимание, как фенотип-специфическая терапия в рекомендации ГОЛД рекомендуется постоянная терапия муколитиками, такими как, а дальше ранг, эрдостеин, карбоцистеин и N-ацетилцистеин. Почему? Потому что они снижают риск развития обострений в некоторых групп пациентов. Пожалуйста, применяйте это в реальной клинической практике, в том числе с упоминанием о популяризации нового препарата, каковым является эрдостеин. Про эльмуцин торговое название я уже озвучил в рамках своего выступления. Ну что ж, глубоко уважаемые коллеги, благодарю вас за внимание. Спасибо. Если есть вопросы, сейчас мне их передадут, я постараюсь на них ответить. Спасибо. Подскажите, пожалуйста, если на третий день острого бронхита определяется гнойная мокрота, то нужен ли антибиотик? Нет, глубоко уважаемые коллеги, вопрос потрясающий в отношении гнойной мокроты, но очевидно нет. Гнойная мокрота при остром бронхите не отражает присоединение бактериальной инфекции совершенно. Кстати говоря, исследования, которые проводятся в последнее время, даже при обострении хронического бронхита говорят нам о том, что не всегда эта инфекция бактериальная. Поэтому в идеале, если вы хотите назначить антибиотик, на третий день нужно определить уровень С-реактивного белка и, соответственно, в зависимости от выраженности его повышения, если ЦРБ будет 30, тогда уже будете дообследовать этого пациента и, принимая во внимание уровень ЦРБ, назначить антибиотик. Да? Но гнойная мокрота – это совершенно неочевидный признак, и мы на нее обращаем внимание. Да? Для нас это является определенного рода подозрением, но антибиотики именно при остром бронхите не назначаем. Если у пациента бронхиальная астма под контролем, но есть сухой кашель, то надо ли писать в клиническом диагнозе еще и хоббл? Спасибо за вопрос, но хоббл – это спирометрический диагноз, глубоко уважаемые коллеги. ОФВ1 форсированный желмодифицированный индекс ТИФНО менее 70%, плюс длительный стаж курения, да, плюс эмфизема по данным компьютерной томографии, то есть это как бы некий комплекс. И сухой кашель никакого отношения, так сказать, к этому диагнозу совершенно не имеет. А если у пациента бронхиальная астма, да, то нужно рассмотреть вопрос, возможность все-таки объективизации терапии, коль скоро кашель наблюдается. Если никаких проблем нет, то, наверное, может быть эпизодическое симптоматическое лечение противокашлевым препаратом будет востребовано у этого пациента, но надо разбираться. После перенесенной коронавирусной инфекции у пациента в течение 4 недель сохраняется кашель. Надо ли его переводить во влажный? Интересный вопрос, коллеги, я задам его уже вам. А как вы собрались это делать, если при ковид не эксудативное воспаление и кашель связан с раздражением ирритантных либо С-волокон? Как вы собираетесь перевести неэксудативное воспаление в эксудативное? Я таких, так сказать, вариантов не знаю. Нет, ну, конечно, долгосрочный прием того же самого N-ацетилцистеина заставит бакиловидные клетки работать сильнее, появится мокрота, но это скорее ухудшит состояние больного, и он просто-напросто не поймет, так сказать, цель того лечения, которое мы назначили, которое приводит к
ухудшению его самочувствия. Нет, наоборот, вы должны купировать этот кашель. Противокашлевые препараты вы должны успокоить нашего больного. 4 месяца он кашляет, 4 недели. Наоборот, это прямое показание для противокашлевой лекарственной стратегии. И еще, какие препараты наиболее эффективно купируют кашлевой синдром после перенесенной коклюшной инфекции? Надо подбирать, глубоко уважаемые коллеги. Я обозначил 4 лекарственные стратегии. Да? Среди них вы увидели препарат центрального действия, ботамират, это леводропропизин, это рингалин. Выбирайте, с чего стартовать. Не помогает, комбинируйте эти лекарственные стратегии, и это приведет к эффекту. Уступают ли противокашлевые препараты с периферическим действием препаратам центрального действия? Исследования говорят, что нет, не уступают. Мы в ряде случаев, так сказать, неоднократно определяли хорошую эффективность препаратов периферического действия. Но не о либексине идет речь, не о либексине, не о приноксдиазине. Речь идет прошу прощения, так сказать, о леводропропизине. Это препарат с периферическим действием, с доказанным выраженным эффектом, так сказать, с упоминанием в том числе о других лекарственных средствах, которые я демонстрировал в рамках своего доклада. Поэтому новые препараты совершенно не уступают. Влияет ли эрдостеин на прогрессирование фиброза в легочной ткани? Наверное, вопрос звучит следующим образом. При фиброзе, хотя таковым в большинстве случаев его нельзя называть, например, после COVID-19, либо после другого перенесенного острого респираторного дистресс-синдрома, повлияет ли на более быстрый регресс не фиброза, а вот этих изменений эрдостеин? Я бы так обозначил ваш вопрос. Да, такие работы есть. Когда у пациента сохраняются участки консолидации, после ОРДС, вирусной этиологии, ковид или, например, гриппозной инфекции, назначение препаратов с плеотропным эффектом, энцилцистеин, и сейчас активно изучается эрдостеин в этом плане, действительно долгосрочная подобного рода терапия может приводить к более быстрому регрессу этих изменений. Но это не фиброз, коллеги. Фиброз не регрессирует, мы прекрасно понимаем. Устойчив ли эрдостеин в кислых средах и влияет ли он на желудочную слизь? Вы знаете, глубоко уважаемые коллеги, не готов ответить в отношении именно фармакологической составляющей. Вот, она не очень-то, так сказать, меня интересует, кроме одного. В рамках исследований было показано, что нарушение стороны желудочно-кишечного тракта при его приеме практически не наблюдается, поэтому его можно использовать для долгосрочной фармакотерапии при таких процессах, каковым является Хоббл, а это уже даже 12-месячный курс приема этого препарата. Поэтому, наверное, коль скоро у пациентов не наблюдается этих явлений, даже у пациентов с язвой, но вполне очевидно, помимо, так сказать, подобного рода терапии, вы будете прикрываться, да, какими-то блокаторами протонной помпы, да, при долгосрочной, так сказать, фармакотерапии в подобного рода ситуации, то эрдостеин в этой ситуации выглядит, извините за тавтологию, наиболее, как бы, так скажем, препаратом первой линии, да, ввиду минимальных нежелательных явлений в рамках исследований, которые демонстрирует этот препарат. Ну что ж, мне кажется, я постарался ответить на все вопросы. Спасибо, глубоко уважаемые коллеги, до следующей встречи.